Привет, я Юля. Вы на канале Go IT. Мы сегодня разберем ряд причин, почему у людей нет успешного роста в работе и что делать, чтобы он был. Лучше учиться на своих ошибках, чем на своих граблях. Поэтому в этом видео мы предостережем вас от типичных ошибках большинства. Посмотрев это видео, вы ответите на вопросы, что делать, если вы разлюбили свою работу, почему вас не повышают, почему повышают только сына, маминой подруги, что делать, если я попал в токсичный коллектив, как выделиться на рынке соискателей? Что, если мне не очень хочется развиваться или просто нет на это ресурса? Также вы знаете, стоит ли дружить на работе, плохо ли быть нишевым специалистом и что делать, если вы не знаете, как себя оценить и сколько вы стоите. А еще в этом видео я разыграю отличный подарок для тех, кто стремится развиваться и стремится развивать свою карьеру. О деталях розыгрыша будем говорить чуть позже. Перед вами сегодня рекрутер, который провел уже, наверное, больше тысяч интервью. Я сразу вижу целеустремленных людей и людей, которые многому достигнут, и вижу тех, кто плывет по течению и, скорее всего, такими останется. Потому что просто ок. Определить, в какой части вы хотите быть, можете только вы сами. Если вы считаете себя амбициозным человеком, напишите в комментариях, о чем вы мечтаете и с какими сложностями вы сталкиваетесь в процессе роста и развития. Мы будем понимать, какие темы вас еще интересуют, чем мы можем вам помочь в следующих выпусках на нашем канале. Давайте разберем пример с нелюбимой работой. Хуже всего, когда вы делаете то, что вас жутко раздражает, что не приносит ни капли удовлетворения и вы понимаете, что это единственное ваше занятие, которое приносит доход и покрывает ваши основные потребности. Выход не самый простой, но или вы что-то сделаете, или все останется как прежде. А жизнь вы любить не будете, и ваше недовольное лицо придется терпеть всем остальным. Итак, что же делать? Сядьте и напишите, что вам было бы интересно делать, все ваши хобби, увлечения и потенциально интересные профессии. За ваши хобби никто не платит, правда? Что бы ни было от красивого инстаграм аккаунта любви к красивому дизайну, или, например, вас жутко злят, сложное мобильное приложение, или когда не поймешь, куда тут нажать, чтобы оплатить. Любой из перечисленных дел может приносить вам прибыль, если в этом вы станете лучшим и вас будут узнавать как бренд. Инстаграм может привести вас к СММ, ужасный интерфейс к IT как iOS девелопера или UI UX дизайнера. Слишком страшно идти в никуда так и не нужно тогда этого делать. Как говорили наши родители, попой на двух стульях. Вы можете оставаться на своей работе и параллельно создавать вторую. Учиться, практиковаться и начинать зарабатывать первые деньги. Вы должны приложить усилия, чтобы освоить новое дело, пойти на курсы, учиться у менторов, найти людей, которыми вы восхищаетесь. И начать действовать, собирать портфолио и делать то, что вам нравится. Сначала просто бесплатно. В какой-то момент вам начнут за это платить немного, а потом все больше и больше. Если вы поймете, что оно дело жизни, то поздравляю, вы обрели новую профессию, которая будет зажигать вас, а если нет, то попробуйте себя снова и снова в разных областях, и вы найдете свое. К сожалению, не всем везет сразу найти дело мечты, но оно того стоит. Расскажу пример своей подруги. Она всю жизнь работала с клиентами как Customer Support, им читала писать. Ее сильно расстраивало, что ее тексты читают, восхищают кого-то, но не приносят прибыли. Пока она не пошла на курсы, на одни, вторые не прочитала пару книг и не попросила друзей и знакомых проекты, где сможет применить свой навык за три копейки? Прошло полгода. Она уже зарабатывает на этом больше, чем в начале. Пройдет год два и она сможет полностью уйти в копирайтинг или SMM и эта работа покроет все ее нужды, как и предыдущие. А теперь предлагаю тезисно разобрать важные вопросы, которые могут тормозить развитие вашей карьеры. Почему меня не повышают? Почему повышают только сына маминой подруги? Я мамин сладкий пирожочек сижу и жду, когда меня повысят. Иронично, да? Мы так можем думать о своем коллеге, но не всегда так думаем о себе. Должна ли компания повышать ЗП? Нет правильного ответа, но хороший работодатель раз в год пересматривает ЗП в связи с инфляцией или просто для того, чтобы быть в средней температуре по рынку зарплат. Но сверхприбавку не дают маминому пирожочку. Нужно доказать, что ты выгоден бизнесу и можешь решить его боль лучше, чем другие. Потому что лучше знаешь, например, потребность бизнеса и способ решения такой задачи. Однажды в компании я общалась с молодой девушкой, которая очень хотела карьеру и стремительный рост. Но она ждала, когда ей скажут плохо она работает или хорошо. Ждала, когда ее руководитель заметит в ней потенциал и даст ей важную задачу. К сожалению, сама она многого не делала. Не была инициативной, не говорила о своих идеях. Да что там, она даже говорить стеснялась. Ждала, когда ее просто спросят. Ее не было слышно и видно, потому что она была мышонком с мечтой о карьере, но тихим мышонком. Не нужно открывать дверь с ноги, каждый день бегать к руководителю с глупыми идеями. Но в момент, когда нужно, давать отдельное предложение или брать на себя ответственность за реализацию. Иначе вас не заметят. И ощутимого вклада вас в никто видеть не будет. Что же делать? Быть заинтересованным. И не только в себе, но и в том, как вы можете помочь своей команде, своему руководителю в решении разных задач. Быть инициативным и перед тем, как пойти к руководителю и сказать, вот проблема, я не знаю, как ее решить, придумать самому несколько вариантов решения задачи. Если со всем этим у вас ок, то поработайте еще над мастерством говорить только по делу, коротко, четко, без воды, так как мастерство презентации очень важно. Это как э, порвать красную ленту на финише после забега. Если не вы, то презентует вашу работу кто-то другой. Что делать, чтобы работодатель меня заметил среди других кандидатов? Конкуренция на рынке поиска работы так велика, что выигрывают только те, кто умеет себя презентовать. Резюме без воды портфолио или, например, код, который вы покажете работодателю это будет как аттестат с вашими оценками. Поэтому, если вы хотите попасть в хорошую компанию, сделайте отличное портфолио и резюме покажите его друзьям или знакомому HR. Пусть посмотрят знающие люди и дадут свои правки. Это вам сильно поможет стать конкурентным кандидатом на рынке соискателей. Что делать, если я попал в токсичный коллектив? Уйти из него. Коллектив вряд ли вы измените, а стать таким же много времени не нужно. Просто ищите параллельную работу, чтобы не остаться без ничего. Если вы человек с хорошим опытом, и не являетесь сами токсичным человеком, вы довольно быстро найдете себе новую работу. А еще токсичный коллектив может приводить к выгоранию. Что это такое и как этого избежать, рекомендую посмотреть в посте на инстаграм страничке GoIT и ссылка будет в описании. На прошлой работе меня считали невероятно крутым парнем, а тут нет. Как так? Если на прошлой работе вы чувствовали себя невероятно крутым профи, то с сожалением и прискорбием сообщаю, что Ваша корона осталась только там, в вашем резюме, в ваших воспоминаниях. На новой работе нужно заработать новую корону, а это значит, что вам предстоит длинный путь, как в игре, где от уровня к уровню вас будут оценивать за то, кто вы как человек, как коллега, как профессионал и как вы делаете свою работу. Что если мне не хочется развиваться или на это нет ресурсов? Запомните одну простую вещь. Вы являетесь депозитом. Только не в банке, а сами для себя. Чем меньше вклад, тем меньше прибыли. Все очень просто. Зарабатывают только те, кто вкладывает в свое развитие, кто учится, читает, общается, где происходит обмен знаниями. Иначе никак. Вам просто нужно определить для себя, кем вы хотите себя видеть через год, два, пять, и составить план развития. Или не делать этого, если вас все устраивает. Внутренняя мотивация сильно важнее внешней похвалы, одобрения и медалей. Важнее мотивации ⁇ только дисциплина и сила воли. Берите все, что дают. Курсы на работе, книги, семинары онлайн, в ютубе. Информации бесплатной и платной полно. Просто пользуйтесь ей. Стоит ли дружить на работе? Можно не стать лучшими друзьями на работе, это не обязательно. Но иметь хорошее взаимоотношение со всеми вам выгодно. И не только здесь и сейчас, в любом месте и в любое время. Быть дружелюбным – это не про то, что вы постоянно берете от других внимание, время, помощь и так далее. Любые отношения – это бартер вкладом в них. И кто знает, спустя время вы можете кому-то обратиться, вам помогут или наоборот вы поможете. Не стоит уходить с работы с позиции «а за мной хоть потоп». Земля круглая и все возвращается. Кто хочет иметь друзей, тот и сам должен быть дружелюбным. Я хочу быть нишевым спецом – это плохо. Быть хорошим узкопрофильным специалистом – хорошо. Но есть всегда «но». Вы уверены, что ваша профессия будет существовать в ближайшие пять лет? Вы уверены, что ваша специальность востребована и дорого стоит? Если да, то супер! Станьте лучшим из лучших, но при этом развивайте свой кругозор. Будьте мудрее и хитрее специалистов, конкурентов. Знайте больше, чем они в своей сфере деятельности. И вы всегда будете в плюсе. Но при этом регулярно делайте оценку себя самостоятельно или с помощью собеседований в другие компании чтобы понимать свой уровень. Я не могу себя оценить, не знаю, сколько я стою. Что делать? Научитесь оценивать свой день, неделю, месяц и квартал. Чтобы это сделать, вам нужно составить очень большой план и разбивать его на мелкие задачи. Это поможет вам понять, как вы справляетесь. Если вы не знаете, сколько вы стоите, то вам нужно попробовать свои силы, например, в фейковом поиске работы. Мы часто шутим, что сходить на собеседование сильно дешевле, чем поход к психологу. Это правда шутка, но именно на собеседованиях вы узнаете, чем цены или почему не дотягиваете. Потому что ваше представление о себе и мнение работодателей о вас могут быть разными. Однажды я работала с руководителем, который регулярно говорил мне, что я стою 3 копейки. Но внутри я знала, что это не так. Благодаря своим результатам, оценкам коллег и других работодателей. В итоге я ушла. И моя стоимость выросла в x2, минимум. Это цифра мечты, и я не знала, что я столько стою. Мне новые работодатели дали такую оценку. Этот опыт подтверждает, что сам себя объективно не оценишь. Это может сделать только человек, который опытнее тебя. Итак, подытожим. И сделаем выводы о том, как уменьшить количество карьерных неудач. На нелюбимую работу ходить можно, но недолго. Вы найдете то, что будет вас зажигать, и сделаете так, чтобы это приносило вам доход. Повышают только тех, кто доказывает словом и делом, что он того стоит. Чтобы вас заметил работодатель, выделяйтесь и будьте в меру разумного креативным. А еще лучше советуйтесь с компетентными коллегами, чтобы они оценили ваше резюме. Если вы попали в токсичный коллектив, просто бегите, иначе скоро станете таким же. Но если всегда во всех. В компаниях люди кажутся вам токсичными, посмотрите в зеркало, на всякий случай, может, вы давно не улыбались. Что если заслуги ваши на новом месте работы не чтут? Заработайте почтение и уважение вновь, вам не привыкать. Если хотите мало зарабатывать и быть как все, учиться вам не нужно. Зачем это делать? Это такое большое напряжение. На работе душой компании можно не быть, а нетворк и дружественные отношения лучше иметь. Поверьте, это вам окупится. Главное, чтобы не злым тыхим словом вас потом вспоминали. Нишевым спецом быть ок, потому что это лучше, чем уметь все и ничего. Но кругозор стоит расширять, быть лучше конкурентов. Узнать, сколько вы стоите, плохи вы или хороши. Что стоит еще подтянуть в скиллах. Может помочь или поход к карьерному консультанту, или поход на собеседование. И тот и другой вариант хороши. Главное, чтобы с самооценкой и с, э, самовосприятием у вас все было окей а с этим только к психологу. Это был мой опыт о том, как надо и не надо выстраивать свою карьеру. Вы можете также поделиться своим, написав комментарий под этим роликом, и заодно получить возможность выиграть вот такую книгу от меня. Правила простые. Напишите о своих наибольших факапах, которые вы допускали в отношении своей работы. Автор самого интересного и содержательного комментария получит вот такой подарок ставьте лайк и делитесь роликом в своих соцсетях подписывайтесь чтобы не потерять важную информацию и новые ролики на нашем канале пока